поставить свет в вашем кадре, особенно, да, там в портретной фотографии, где важно видеть лицо или важно видеть детали вашего, ну, объекта вообще в кадре. Следующее, ну, печать небольшого формата, это понятно, мы об этом поговорили. Глубина резкости. На мой взгляд, сейчас есть в телефонах есть режим портрет, где камера размывает, в принципе, задний план, но она размывает его как-то не так красиво и художественно, как камера профессиональная. Камера профессиональная размывает его так вот постепенно, да, там очень красивыми переходами. В камере телефона это как будто бросили какой-то фильтр, здесь четко лицо, сзади все примерно одинаково размыто. Но не буду жаловаться, это очень нужный эффект, он помогает выделить объект на фоне нашем, сделать кадр более объемным, более интересным, скрыть все ненужные элементы за спиной. Мобильная съемка как раз, чтобы облегчить, если еще отражатель, дополнительный свет, не проще ли взять нормальную камеру. Ну, не соглашусь. Дополнительный свет я не имею в виду большие конструкции, как при съемке в студии, да, с синхронизаторами, я не это имею в виду. Я имею в виду дополнительные источники, которые у вас всегда есть под рукой. Это те же самые светильники дома, любые лампы, настольные, напольные. Я потом еще дальше расскажу и покажу вам в презентации, что конкретно можно использовать. Но это не то громоздкое оборудование. А отражателем может служить любой, даже белый лист. Не обязательно покупать специальный отражатель. Я сейчас вот так возьму белый лист, поднесу его к лицу, и уже будет видно эффект. Я предлагаю просто варианты, которыми можно воспользоваться. А пользоваться ими или нет, это ваш выбор. Но когда у вас есть в руках какой-то инструмент, и вы знаете, что можете воспользоваться им, почему бы и нет, можно поэкспериментировать. Стабилизация не во всех камерах. Сейчас, наверное, в топовых моделях со стабилизацией получше. Напишите, у кого... Вот, я видела там, у кого-то есть классные айфоны. Как со стабилизацией дела обстоят? Особенно в условиях плохой освещенности, да, начинаются проблемы со стабилизацией. В движении объект начинает смазываться. Либо у нас рука дрожит немножечко, тоже начинается немножко смаз такой. И иногда хорошо использовать штатив для каких-то кадров. Не знаю, а вдруг вам захотелось снять вечером, вот сейчас уже 6 часов, ну я в Израиле сейчас, на 6 часов у нас уже темнота беспробудная. Мне, допустим, хочется снять, как у меня дочка читает. И, ну, какой-то такой сюжет неподвижный даже. И можно, чтобы исключить какую-то шевеленку или смазы в кадре, можно использовать штатив, подойти, нажать на кнопочку, чтобы избежать стабилизация есть, но прям сказать, чтобы это панацея от всех бед, нельзя. Ну да, нельзя. Только в условиях хорошей освещенности телефон срабатывает на отлично, а потом начинаются проблемы. Ну, собственно, поэтому я и отнесла это в минусы. Ну, иногда штатив компенсирует, да, тряску рук или движение объектов. И
Потеря качества при работе с Zoom. Ну, я думаю, что все это заметили, когда в основном цифровой зум стоит на камерах мобильника, и когда мы начинаем приближать, то качество, значит, просто в разы начинает падать. Все становится такими квадратиками и ужасное, что даже не хочется ничего там приближать никуда. И камера смартфона, она не защищена линзами. Думали ли вы когда-нибудь об этом? Потому что объективы на камере мы закрываем защитным стеклом, крышечками. Здесь камера постоянно у нас где-то трется, там соприкасается с какими-то предметами. И нужно быть очень аккуратным, чтобы не поцарапать это стекло, через которое, собственно, мы потом и делаем все наши кадры. Вот такие слабые стороны. Если у вас есть что добавить, мне будет интересно почитать, что такого критичного вы заметили, что вам не нравится в использовании камеры мобильника. Лучший зум — это ноги. Ну да, но когда ваш объект находится на расстоянии таком, что не добежать, вот, и не дойти, тогда этот случай становится критичным. А так, да, согласна, потому что я снимаю на фиксы, на проф-камеру, да, у меня нет зумов, у меня фиксы, то есть я либо быстро их меняю, либо подхожу, отхожу, потому что на фикс объектив мне гораздо больше нравится картинка, я привыкла, мне нравится, и вот с зумами пока нет, если только репортаж снимать. Мы переходим, скоро мои слайды начнут сменяться достаточно быстро. Вначале они так очень медленно сменяются, но скоро вы увидите очень много фотографий, снятых на телефон. И сейчас я перехожу к такому, к завершающему теме этого блока, съемки на смартфон, и потом буду вам показывать много красоты. Что нужно учесть при съемке на смартфон, по моему мнению? Во-первых, протереть линзу. Никогда не знаю, держала ли я телефон, как я его держала, задевала ли я камеру пальцем или еще чем-то. И если у вас нет задачи сделать свою фотографию слегка мутноватой или размытой, или добавить капельку воды, чтобы сделать какой-нибудь интересный эффект, то не забывайте протереть камеру вашего телефона. Выбрать максимальное качество изображения. Вдруг кто-нибудь не знает, но в настройках камеры телефона есть такая опция «Выбрать качество изображения». Вы можете выбрать разное разрешение вашей картинки. Выбирайте максимальное, не стесняйтесь, покупайте камеру с большим объемом памяти, чтобы у вас была возможность сделать много хороших, больших, качественных фотографий. Также можно выбрать формат изображения, подходящий для вас. Допустим, если я снимаю для сторис в Instagram, я выбираю... У меня есть формат изображения, который называется полный экран. Я снимаю картинку, она занимает полный экран моего телефона, отправляю ее в сторис, и там она занимает, просто встает в края очень четко. Мне не нужно ее не растягивать, не ужимать. Она занимает полностью экран, и получается супер. Если, правда, для Инстаграма такой формат не подойдет, нужно все-таки выбирать либо 1:1, либо 3:4, чтобы потом не обрезать ее и не портить композицию кадра. Установка быстрого запуска камеры. Тоже есть такая интересная опция. Вы можете в настройках вашей камеры в телефоне установить, поставить, обозначить кнопку быстрого запуска камеры. Допустим, у меня при двойном нажатии
клавиши уменьшения звука, тут же разблокируется камера телефона. Мне не нужно заходить в телефон, разблокировать его, искать камеру. Я 2 раза нажимаю, пум, камера на экране, я снимаю. Я считаю, что это еще больше ускоряет процесс съемки. Работа с экспозицией. Да, спасибо, что вы пишете. Я прям чувствую ваше присутствие, там, что мы все вместе обсуждаем нашу общую тему, которая нам интересна. Я пробовала на движение. Да, очень много вопросов. В общем, я сейчас закончу эту тему и постараюсь ответить на вопросы. Костя, можешь мне сбросить вопросы в чат? Работа с экспозицией без программного обеспечения. Что это значит? Работа с экспозицией. Экспонируйте кадр на экране. Вы открыли камеру на телефоне. Хотите сделать кадр. Касанием экрана телефона в нужном месте вы выделяете тот объект, который хотите запечатлеть. Это называется фокусировка, да? Вы фокусируетесь на этом объекте. Далее, касанием пальца на экране в самой светлой области вы делаете кадр темным. Камера начинает экспонироваться по той области, на которой вы ткнули пальчиком. Если вы выбираете светлую область, кадр становится темнее. Выбираете пальцем самую темную область, кадр становится светлее. Как правило, камера сама экспонирует кадр, но я думаю, что всегда лучше держать этот процесс под контролем. И именно вы знаете, какая у вас творческая задумка на данный момент, и что вы хотите сделать светлее, что темнее. Также, я думаю, вы знаете, что на экране есть вот здесь такое солнышко, да? И проводя пальцем вверх, вы высветляете кадр, как показано на левой картинке, и проводя пальцем вниз по экрану, вы кадр затемняете. Тем самым полностью контролируя количество света на вашем кадре. В каких случаях интересно также использовать этот прием? Допустим, вы хотите сделать силуэтное фото, чтобы ваш бэкграунд был светлый, а на переднем фоне был силуэт человека темный. Не видно деталей, но красивый силуэт. Вы намеренно опускаете значок солнышко вниз и затемняете ваш кадр до тех пор, пока ваш объект не превратился в темный силуэт. В общем, это интересный эффект. И я считаю, что вам гораздо легче осуществлять задуманное, когда вы умеете пользоваться настройками. Даже в моем телефоне, таком не супер топовом, есть режим Pro в камере. Что он помогает нам сделать? Он помогает практически полностью регулировать количество света в кадре и выстраивать экспозицию. Какие есть возможности? Это съемка в RAW. Я не пользуюсь RAW съемкой. Сразу говорю, для меня мобильная фотография – это мобильная фотография. Я снимаю в JPEG как есть, у меня нет задачи распечатывать это все большого формата. Можно регулировать баланс белого, выставлять чувствительность, выдержку, ну и также можно даже настройку фокуса делать вручную. Расскажите мне, какие есть функции в камере вашего телефона, которые вот прям удивили вас за последнее время. Вы нашли эту функцию и подумали: о, ничего себе, телефон так может вообще, так возможно делать на телефоне?
Да, можно загрузить какие-то сторонние приложения, например, ProCam, я знаю приложение, которое помогает и с экспозицией работать, и в RAW формате снимать. Также, кстати, Lightroom, несмотря на то, что это приложение занимается обработкой фотографий, в Lightroom можно снимать тоже в RAW формате. Пока я жду ваши комментарии насчет супервозможностей камеры мобильного телефона. Я также советую вам выбрать в настройках такую сетку, которая поможет вам выстраивать композицию вашего кадра. И особенно если вы только начинаете, и пока что эта сетка не въелась в сетчатку ваших глаз, и интуитивно вы не ищете эти точки пересечения, она вам может помочь с компоновкой вашего кадра. Размещайте какие-то важные объекты в точках пересечения линий, либо вдоль этих линий. По-другому это называется правило третей, да, и чтобы завладеть взглядом зрителя, это считаются наиболее сильные точки, куда взгляд зрителя притягивается прежде всего в кадре. Посмотрите, кстати, фотография, мне очень нравится, где две девочки, как раз одна на пересечении линий внизу и одна на пересечении линий вверху, и получается такая очень красивая диагональная композиция, такая снизу вверх, сверху вниз, взгляд постоянно скользит. Серийная съемка. Особенно при семейной съемке это очень важный момент. Долго нажимая на кнопочку камеры, да, у вас появляется серийная съемка. То есть камера делает так, чик-чик-чик-чик-чик, делает много-много кадров одновременно, и потом вы можете выбрать самый удачный чуть позже. Кстати, очень плохо, но в режиме портрет в камере этой функции нет. Я пробовала, да, режим портрет, где размывается ваш бэкграунд, эта функция отсутствует. Также хочу обратить ваше внимание на то, что когда мы снимаем на обычную камеру в телефоне, это камера широкоугольная, да, широкий угол. Если вы снимаете издалека и захватываете большое количество пространства, это круто. Вы снимаете пейзаж, вы снимаете общий план, все круто. Но как только вы начинаете подходить к вашей модели, к вашему объекту, то вы замечаете, что пропорции лица начинают меняться. Допустим, кадр справа снят как раз на обычную камеру, не портретный режим, да, не на какой-то дополнительный объектив на камере, просто, да, и мы видим, как начинает вытягиваться лицо, теряются пропорции. И слева кадр сделан в режиме портрет, и чуть-чуть я все-таки прибавила тут зум, чтобы фокусное расстояние увеличить, сделать его объектив таким не широкоугольным, а больше портретным. И смотрите, как здорово уже пропорции лица все видны. Оно становится похоже, не на такой уже красивая девочка с нормальными пропорциями. То есть это режим портрет, и чуть-чуть я зум подняла, чтобы приблизиться, и получилось классно. Но что больше всего, я сейчас перехожу к другой теме, мы сейчас будем смотреть очень много картинок с мобильной фотографией, сделанных как моими учениками на курсе по мобильной фотографии, так и моими картинками. Дальше мы посмотрим, быстро пробежимся по редактированию фото в телефоне и какие я советую дополнительное оборудование для мобильной фотографии. Вопрос. Да, вот как раз в Lightroom можно все вручную выставлять, я согласна.
Согласна, на айфоне режим портрет, и вообще очень качественные снимки сейчас делать можно на телефон без какой-то дополнительного программного обеспечения. Gcam для андроида гугловская. У меня все контрольные функции только в режиме Pro. Да, так и есть. В камере обычной, стандартной, там не будет этих настроек. Многие люди не понимают, что это такое, им не хочется морочиться и выставлять там ISO, выдержку. Это для тех, кто прям хочет сам управлять процессом, он заходит уже в Pro и начинает регулировать свою съемку. Вопрос хранения и разбора фотографий – это исключительно вопрос вашей насмотренности и насколько вы видите кадр, насколько вы можете отличить хороший кадр от удачного, от не очень удачного. Это все приходит с опытом, с насмотренностью и с анализом ваших фотографий. Даже если сядет профессионал рядом с вами и поможет вам отобрать лучшие кадры, вам самому сложно будет это сделать после него, потому что он знает, по какой причине он выбрал именно этот кадр. Если он вам объяснит, возможно, вы сможете тоже в дальнейшем отбирать быстро и четко. Но здесь важно понимать самому и отличать хороший кадр от не очень удачного, да, или что именно в этом кадре вас цепляет и чем он ценен. Итак, я перехожу к следующему блоку. Он очень интересный. И хочу сказать, что по-прежнему умение видеть цвет и выстраивать композицию, передать настроение остаются главными козырями фотографии. Никакие технические, да, там функции не могут заменить ваше видение и выстраивание кадра относительно хорошего света, хорошей композиции, хорошего момента. Обладая навыками построения кадра, вы сможете сделать прекрасный кадр на любую камеру. Не побоюсь этого громкого заявления. И в случае с камерой в мобильном телефоне это основной необходимый навык. Вы можете не знать каких-то технических моментов, да, но выбрав подходящий свет, поймав удачный момент, вы всегда сможете сделать удачный кадр. И я бы хотела показать вам несколько примеров. И посмотрев которые, я думаю, вы немножечко почувствуете, да, как добиться того результата, который увидите на фотографии. Основное, на что стоит опереться в съемке, это, конечно, выбор подходящего света. Для этого надо уметь его считывать, видеть, чувствовать и понимать, какую роль свет играет в кадре. Его направление, яркость, жесткость – все это имеет большое значение. Посмотрите, пожалуйста, да, мы сейчас рассмотрим направление света и как оно влияет на наш снимок. Боковой свет. Если мы располагаем нашу модель сбоку от окна. Посмотрите, что вы видите в кадре, как свет вообще, как ложится на героев, да, какие светотени на лице, какое настроение появляется на снимке. Здесь многие из фотографий сделаны участниками моего курса по онлайн-курса по семейной фотографии. Многие из них сделаны на телефон. Во-первых, кадр выглядит более художественно за счет светотеневого рисунка на лице. Да, мы видим объем, прорисовывается объем на лице. Есть риск показать изменения кожи, да, какие-то неровности, но это в основном касается взрослых людей. Для детей любой свет
там все идеально, и как бы он не лег, очень часто это всегда красиво. А вот в случае со взрослыми, если уже в кадре будет взрослый, то, конечно, это очень рискованно использовать такой жесткий свет с таким резким переходом света и тени. Вот здесь, кстати, можно использовать отражатель на фотографии сверху, где две девочки. Если бы я поднесла отражатель или какой-то белый предмет, белый лист, то можно было подсветить вторую часть. Ну, у меня вторую там темную часть лица, но у меня тут не было такой задачи. С боковым светом все очень интересно. Вы можете экспериментировать, ставить вашу модель поближе, подальше от окна и даже регулировать яркость света занавесками. Если вы снимаете в полдень с очень ярким солнечным светом, и вам не нравится, что он настолько яркий, и в кадре есть пересветы, или на лице есть пересветы, задерните чуть-чуть вашу занавеску, она отсечет ненужное количество, сделает свет более мягким, соответственно, тени на лице у вашего героя тоже станут более мягкими. Смотрите, на улице тоже можно использовать свет в качестве бокового, да, но здесь уже закат, закатное солнышко, оно светит не сверху, а сбоку. И тоже мы видим, что это боковое освещение, одна часть лица освещена больше, чем другая. Следующее направление света – это фронтальный, когда модель располагается напротив окна. Это самый комплементарный свет. Все ровно, да, нет никаких перепадов. Очень часто селфи мы делаем как? Мы подходим к окошку, да, лицо ровно освещено и снимаем, делаем фотографию. Нам всегда кажется, что это наиболее удачное направление света. Посмотрите, что даже вообще фронтальный свет, он делает картинку немножко скучной, согласитесь, она уже теряет такой, на лице теряется объем, но даже с таким светом можно сделать интересный кадр. Например, наверху мальчик, да, он находится за счет того, что он подсвечен светом от окна, а задний фон у нас оказался темным, кадр становится объемным и интересным, да, такая игра света и тени. Соответственно, если какой-то предмет, рама от окна или что-то еще отбрасывает тень на ваш задний фон, кадр становится гораздо интереснее. Когда не полностью высвечен кадр, свет заливает не полностью кадр, да, а присутствуют вот еще такие переходы. Также посмотрите вниз, вот здесь, где сидит Ника, это моя дочка, я намеренно оставила несколько листочков от растения, чтобы разделить кадр на несколько планов, сделать картинку такой разноплановой. Первый план, потом второй план – это уже наша героиня, и